Я видео снова, видео. Тысячу, надо повыпить. Бараны! Давай, вот, давайте там еще раз. Дайте на пингвина еще остался. Бегемота, давай. Давай же, титанчик. Ну, не пиши это. Это иностранно. Языков. Да, языков.
Бараны! Отстаньте! Какие не давать нету. Два чемпиона. Зима сразу перебили. Пингвинус. Это уже какая-то переполох. У меня-то еще не так. Все круто. Не все круто. Нельзя и так хочу что-то ставить. Это еще дурные подходят. Это где сырые бараны? Бараны своих людей. А это слишком сильно. Перестань, ты слишком сильно. Со своими баранами. Вот, как надо нелегко держаться своими. Это танков больше. Танки, удары. Он даже пингвина толкнулся от моего лодки. Как его допьют. Огонь. Еще там два барана.
Две гориллы против Кинг-Конга. Кинг-Конга. Как они? Бесконечными гориллами. Как они так толкают? 30 уровень невозможно. Без кота. Вы знаете, как коты. Ну все, до свидания, ребята. Я на эту серию буду заканчивать, потому что YouTube не разрешает.